Жители села хотим обратиться к нашему правительству или куда выше. Мы тут живем, проживаем уже практически всю жизнь, да? Занимаемся оленеводством, рыболовством. И хотим обратить внимание на то, что здесь ведутся работы, геологи работают по добыче золота. Хотим обратить внимание на то, что когда они проезжают по нашим местам, они проезжают мимо, прям по по речушкам, куда идет речка, куда заходит рыба на нерест. То есть в озера, там вот наглядно видно по дороге, что прям там. В прошлом году она не заходила, так как вот эта нерестовая речка была испорчена. В 2015 году все лето они где-то там на верховьях были, добывали, обрабатывали золото, не знаю, что там они там делали. И все отходы шли в нашу речку, богатую речку рыбой. То есть она все лето была желтого цвета. То есть для нас это было, мы, в общем, очень даже переживали. Вот. Мы у нас живут здесь дети, приезжают, заканчивают учебу, приезжают домой. Мы хотим, чтобы для наших потомков сохранилось все, что здесь, чем мы живем. Золото — это драгоценный металл, мы не спорим. Оно и будет лежать, но наша жизнь, дальнейшая наших детей, наших внуков, правнуков, мы переживаем за них, то есть за будущее. Мы хотели бы, чтобы все вот это наше богатство, рыба, наши места, вот эти вот речки, чтобы вообще не трогали. Вот как в первозданном состоянии они были, мы хотим, чтобы это все сохранилось для нашего будущего. И что осталось от предков? Мы тут собираем дикоросы, то есть для нас это образ жизни. Без него мы не сможем никак проживать. Также вот это морзверь, добыча морзверя, да. Пастбища оленеводческие, то есть для того, чтобы вот они там катаются на вездеходах, да, портят вот это недра земли. Кормовую базу оленей. А ягель очень долго восстанавливается, поэтому мы призываем к тому, чтобы прекратили вот эти дела на нашей земле. Следующий, давайте. Если рыбу загубят, то и завод не будет работать, потеряют рабочие места люди. А это же образ жизни. Никто не собирается отсюда уезжать. Даже вот на Кичиге, да, где они там расположены? Сейчас стоят в верховьях Кичиги белые, это вообще богатейшие речки. Если их загубят, то это все, это будет просто крах. Но если рыбзаводы, они работают, они свою норму взяли и все, ушли. То есть мы все равно, рыба проходит. А то, что они творят... Тем более в верховьях, на нерестилищах, это вообще неприемлемо. Ни для кого. Старейшины говорят, что здесь кругом, на Карагинской земле, да и дальше, конечно, священные места. Священные места, что здесь очень надо
бережно к земле относиться, уважать, почитать землю нашу кормилицу. Они вездеходами по этим священным местам